Доброго ранку, вже тут ми примостилися. Сьогодні наша гостя це Олена Дощанська, це стиліст. Тема нашої розмови це психологія зовнішності. Олена, розкажи нам, будь ласка, скоро буде захід. стартує він в неділю. І що це за захід? Тому що така провокативна назва психологія зовнішності. Добре утро всім. Рада всіх приєдствовати і, і прежде, прежде всього. Я хочу сказати, що поздравить Кіроваґра Кропивницький, да. с тем, что у нас открылось замечательное пространство Mystic Space Мезотерика. Это за кафе Пудинг находится, Преображенская, 27, где э, можно реализовать себя, найти себя путем каких-то духовных практик, э, медитаций. Uh -huh. э, Кто-то может поделиться своими наработками, опытом работы в сфере эзотерики каких-то интересных вот духовных развивающих моментов и э, стартует это уже стартовало уже месяц как пространство работает там регулярно проходят и звуковые медитации oh, с проектом два дерева и вот приезжает э, девушка которая объездила и тибет и полмира и сейчас по украине у нее тур с поющими чашами 18 числа будут звуковые практики э, я вот привлечена в воскресенье в 15.00 Буду рассказывать про психологию внешности Это очень интересно Мы являемся индивидуальностями И наша внешность Это конечно не все наше я да, Но угу. это одна из таких Очень емких составляющих Проявления нашей индивидуальности И вот мы об этом будем говорить в Воскресенье ну, Давайте немножко подкроем фиранку, Что там будет? И для кого это рассчитано? Какая аудитория? Значит никаких возрастных ограничений нету нет ограничений Это будет полезно как и мужчинам, так и женщинам Потому что Ну, нас обычно особо не учат Как а, одеваться да, да. Мы э, берем это извне э, Смотрим на яркие Глянцевые бабушине, журналы, интернету. телевидение Интернет и так далее Но мы смотрим, о, ярко, классно Ну, нас же шучат Не выпендриваясь Что-то вырядилась, как бары не или Еще когда там, да вот И будь скромным и люди смотрят на яркие обертки, так скажем, хочется одеваться mm -hmm. ярко, но не хватает бывает смелости. И одеваются серенько, в... ой, черный цвет универсальный подойдет ко всему. Будем мышкой. Да. А а мне и... И... Идет такой Зацепил. человек, джинсы, рубашка или да, джинсы там серенькая кофта и не понимает, что вот Люди -то вокруг зчитують вот картинку, mm -hmm. смотрят на яркое, смотрят на сердце, и воспринимают і висприймають таким. а внутрі може бути ярка вічність, ярка індивідуальність, хороша, хозяйка і так далі. енергія, да. ця головна енергія, яку культивується, треба її назовні переводити. Ну, так ми з вами почали. Тобто, як для мене, я так інтерпретую вас захід, що це буде така настанова. І своєрідний урок, як свою внутрішню красу переобразити на зовнішню красу, наскільки я розумію, О, так в тому тобто, числі. Да, так. В, тому, в тому числі. Тобто це не тільки буде розраховано для фріків, це буде розраховано для людей, які можливо бояться, які можливо чогось не хочуть робити, тому що на них дави соціум, так О, да, не то не то, щоб давить соціум, просто люди повинні понімати себе, в тому числі uh -huh. і через внішній віддавати себе я. Вот я хочу или каким я хочу быть но мне не хватает в чем-то смелости может романтичной а я не знаю как это проявить uh -huh. или молодой человек хочет быть там я не знаю более сильным и уверенным в себе а как это можно через внешний вид проявлять или он такое есть но не знает как и вот как можно и в канун 14 февраля мы затронем такую тему поэтому приглашаю не только девушек но и парней тему как внешний вид и взаимоотношения в паре uh -huh. что обычно идут на свидание хотят казаться лучше, чем есть на самом деле, но это хорошо, да, быть лучше, чем я uh -huh. есть, стремиться к лучшему. Но при этом мы преподносим себя со всех, с лучших сторон, и потом, когда отношения уже складываются, а тем более когда уже брак, все, что там в uh -huh. паспорте никуда не денешься, начинают люди расслабляться. А все-таки проявление нашего внешнего аккуратного, красивого вида это Проявлення себя и отношение к миру и к окружающим. Это проявление некого нікове да, уважения. Зупинятися да. не варто все ж таки. Да, eh, да. Дивись, Олена, хочу з тобою поговорити про колористику. Про кольори. Ось. Не дарма так сталося в суспільстві, що там червоний, жовтий, такі яскраві кольори, вони і характеризують якусь особистість, так як людина, сміливість, якусь певненість. А от е, е, така тенденція у нас є, що модні чорні сілі сірі кольори. А як тут там бути? Чи не для всіх же ж вони підходять? Правильно ці кольори в тому, що це нейтральні цвіта, білий, сірий, і чорний, ані се практично з слібими відтінками, і вони підходять дійсно всім. Угу. Есть такие Тут цвета, которые, подходит, так. да, есть такие цвета, которые универсальные и для индустрии моды это тоже удобно, это продается всем, это беспроигрышный вариант и э, даже в Торонто у компании там и H&M есть такой лозунг: все равно во что ты одеваешься, главное, чтобы ты чувствовал себя счастливым. В Принципе это хорошо, но при этом там у них продаются красивое сочетание цветов, стильная одежда и так далее. Ну то есть как бы все равно человек смотрит на то, что ярко, на модельную внешность. Слушайте, компенсую он из какого то внешнего света. А, а, а... Про, про, цвета, про цвета, uh -huh. да, мы немножечко да, ушли. Да, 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 видишь, а, что цвета, я на <свят> <свят> цвета это очень интересно. И... Очень часто подсознательно люди выбирают, исходя из своих внутренних каких-то качеств, там, любимый оранжевый цвет или фиолетовый, вот какой-то творческой натуры, может быть. Или вот, например, вы сегодня в красном. Красный цвет, этот цвет э, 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 <с еще имеет значение, где он расположен. То есть, в какой части тела мы тоже это будем разбирать, что несет, какой месседж. Вот это, это здесь наше, так скажем, эго, наша реализация. На, на сегодня, на, на mm -hmm. сейчас. То есть красный цвет – это цвет силы, уверенности, энергии, цвет крови, страсти, поэтому выражает а такую сильную личность и индивидуальность. А вот а зеленый, он и Зеленый, зеленый. – очень смелое сочетание, потому что если рассмотреть цветовой круг, это два цвета, которые находятся друг напротив друга. И в колористике они либо контрастно вот подчеркивают друг друга, mm -hmm. либо взаимоисключают. Поэтому это смелое сочетание, которое подчеркивает очень ярко. Зеленый цвет, это цвет жизни, цвет роста, uh -huh. что характеризует именно в этом расположении, ну, это, это долго, я ставлю uh -huh. это на воскресенье. Дивитесь, <laughs> да. у нас очень uh -huh. мало времени, uh -huh. хочу вас запитать uh -huh. про энергию речи. Вот иногда бываешь, что надеваешь какую-то речь, и она тебе в чем то помогает. Вот вы верите в энергию речи? Конечно, конечно. Есть любимые вещи, которые вот когда-то одел, и день задался, и мы сами наполняем эту вещь своей верой в то, что она несет вот этот uh -huh. позитивный Энергию. И когда происходили позитивные события, мы наполняем, так скажем, своей энергетикой эту вещь. И есть традиции там, у пилотов, еще у кого-то у разных людей да, вот, одевают любимые там, вещи, актеры, особенно суеверные какие-то да, люди. Да. И действительно, вещь заряжает внутреннее прежде всего. А есть вещи энергетические вампиры, мы тоже об этом будем говорить, которые вы mm -hmm. купили под воздействием каких-то эмоций, ярко, интересное. А носити її нічим, мені поставили себе вопрос: а куди я тену? А з чим я те діно? А скільки раз я це одену? Слухай, Лена, Слухала на останок задам тобі останнє питання, тому що в нас мало часу. Не можу його тобі не задати, тому що ти людина така, яка керує екстравагантністю, якоюсь імпозантністю. От я довгий час і зараз підтримуюсь з такою думкою, що фріки вони все ж таки керують якимись революційними поняттями, поняття інновації і мистецтвом. А як ти вважаєш? Фріки вони керують якимись змінами? Ну кто фріки? Та ті, котри не. стесняются себя проявить через внешний вид, через какие-то аксессуары яркие, через какой-то нестандартный цвет волос, прическу, выбритый висок, какие-то одежды. Такие люди, они не будут сидеть в углу, в сторонке, с серой мышкой и ждать, пока на них кто-то обратит внимание. Они, наоборот, своим внешним видом, потому что им есть о чем заявить. И таким людям, которым есть о чем заявить, на них смотрят, на них обращают внимание, и они это внимание привлекают. Поэтому Смілі люди, яркі люди, вони і руководять процеси. я для тебе мірі. сижу, для тебе ж енергія. Знаєте, буває людина, дивиться на неї, і вона як лист просто. Я людина, яка сидить від неї прямо аж Культивується енергія, віддає у тебе дуже багато енергії. Тому приходьте на цей захід психологія зовнішності. І якщо ви в собі не впевнені, боїтеся що сидіти яскраве, бо змінити зачіску, не треба. Якщо у вас є бажання і воно культивується у вас всередині, то треба його якось пропагувати зовні. Тому що життя у нас одне, і хто його знає, що в нас чекає після смерті, таке філософське риторичне питання. Але все ж таки, треба прожити його яскраво, тому що яскраві кольори хочеться і яскраво жити, і щось створити. Ми крокуємо далі, лишайтеся з ранкової кави. Була в нас говорили про психологію красоты. Побачимось.